Наше життя це стрим. стрим колоды. Я не против. Наша страна наш Дим. Он наповнив пише турботы. Вот этот человек. Вот этот человек. Пошлое утро сидит. Не, не каждое утро прежде стал заходить. Просто сегодня выходной. Да, Делать нечего. Чаю попью. Понятно. Что там всегда последние новости обсуждаешь или по-разному или вообще было ну, да по сути типа обсуждать особо сейчас нечего все и так предельно ясно типа угу. понятно орешки будут дать по всей территории а, вы как, как вас научили это говорить методичка какая-то почему да это не а методичка не знаю, вчера, вчера, три человека, человека. Три, вчера три человека сказали ты ну, беда, потому что как люди как радуются люди все... понимают что путин отвечает за свои слова и люди а -а -а. ждут по вам конкретно скажи пожалуйста вот ты пристав ты просыпаешься да и узнаешь что какой-то город в украине твои твои мысли э, мои мысли. мысли человек все сделал правильно такая дети люди которые а за, за русских когда... и мы не а берем да. частный случай есть в глобальном смысле и люди это разменная, по сути, ну, монета. Ты готов за свои слова отвечать, если придет время? Ну, просто интересно. Конечно, а, готов. Все, хорошо. А ты слышь слышь, А ты все ждешь, что нас всех поймают и Ни в коем случае. Просто отдаешь ли ты себе отчет, то, что ты говоришь, и потом понимаешь, такого не... насколько... Потому что в Российской Федерации в правительстве сидят и никто не хочет Это же понятно, что если начнется я, то планета будет у них. Поэтому доводить до того, чтобы Россия сама такого процентов не будет никогда. Понятно, понятно. А орешки а зачем? Такие... Зачем нам орешки ваши? Ну, смотри, я считаю так, что вот, допустим, этот Южмаш, да, там же огромный завод получается, 25 цехов огромных просто, где производят всякую вот эту угу. Допустим, тратите там Х-101, но ну, не целесообразно по какому-то там объекту. Есть огромная территория, где были произведены пуски данных испытания в боевых условиях, угу. где площадь покрытия очень большая, чтобы завод. Вот угу. и все. Понял. То есть не придет момент, когда я буду сбивать. Ты веришь, что их сбивать не будут? Да, я верю в то, что не придет тот момент, когда эти будут сбивать. А разбивается сейчас? Я не знаю, у меня нет такой информации. <гум> ваши говорят, да, но я больше чем уверен, что вранье, э, знаешь, в, чем? Не в... А в том, что ваши сбивают. И вот это вот стопроцентное э, вранье, мне а <гум> кажется. <сказать>, <гум> <гум> <сбивает? гум> это, конечно, сбивает. <гум> Понял тебя. Может у тебя какие-то а... вопросы есть? задавать, а... если есть. Ну, как ты думаешь вообще пойдет ли Запад дальше на конфронтацию? Посмотрим. Как... В какой? Ну... Вот как ты думаешь в какой фазе весь закончится? Mm, То есть тут... когда вот когда вот что? Ну тут есть два варианта. Либо идут на уступки России, и это почти капитуляция Украины. Так. И второй вариант, когда идут на конфронтацию, потому что, ну, как, как ну, я считаю, что второй вариант более... То есть, прав... насколько... да. Конечно, конечно. Скорее всего, так. То есть, ну, вы затели это все, вас надо там Вам надо сделать, то есть, ну, придумать разные территории, экономику разрушить разными способами, да. И все, и надо действовать. Если уже начали, Но. то надо. Слушай, как ты относишься к тому, что заявления России вчера были, что они будут заранее предупреждать граждан Украины, чтобы они покинули какие-то территории? То есть ты к этому как относишься? Ну, если такое будет, что, например, завтра разойди, например, с моего города, то, ну, это, наверное, нормально, да, с вашей стороны, типа-типа, ну, типа... На самом деле это же ненормально вообще ненормально, и что вы будете такие наносить. Вот, если вы при. Ну, это же должен быть чтобы я выехал, а не орешек. Но если орешек привлечет, орешник вас, привлечет какой-то объект, то я ж от этого не простота и зачем мне выезжать. Поэтому странно. То есть да, мне... но... меня предупредили по моему городу. Так ты хочешь? Ты пони... Нет, а ты понимаешь, что у России в арсенале еще огромное количество разных она не может запустить количество такое, что я буду в опасности. Поверь. То есть в России есть определенная возможность запустить, например, 200. Да, условно берем 200. Вся Украина территория очень большая. Я нахожусь в определенной безопасности, в мнимой безопасности. И сказать мне, что выйди, мы сейчас по твоему городу, это какой-то трэш. Потому что смотри, сбивается, то есть вы предупредите нашу власть, что вы этому городу, они будут нацелены сбивать ваши как-то это все странно. Вот если это тактически, тогда я понимаю, в чем речь идет. Если речь об объекте, по которому будут будут говорить, что вот, допустим, мне так кажется, что данный объект, допустим, с данной территории на столько таких километров там нужно выйти из зоны поражения. То есть, мне кажется, это так будет прорабатывать. А видишь, сказали же мне. А у нас а не... город потянут. Если Если вы скажете, что будет поражен определенный объект, то у нас ПВО будет настроено сбивать ваши. Вам невыгодно будет говорить. Они не сбивают такие А, все, сказано. понял. Ты уверен, что такие районы никогда не сбивают? Метров в час. Понял. Там есть какие-то системы в Израиле, которые. Есть, ладно. Да. Э, слушай, э... у вас есть же в Виннице авиационный завод? Он, ну, насколько я знаю, не работает. Не авиационный, а авиаремонтный. Немножко авиаремонтный. Он не работает. Тут еще я... какой-то завод в Виннице есть. Я вчера читал. Не знаю. Может. Как считаешь, правильно, что Украина начала применять дальнобойное? Украине надо делать все, чтобы вывести ситуацию на потому что если мы запустим это все то нас сольют, мы не хотим чтобы нас сливали нам надо вас... чтобы вы к сожалению еще больше да например чтобы потом был аргумент америки там трамп условно кто в германии придет чтобы не дали вам ну, все? Mm -hmm. а еще сейчас mm -hmm. Павлоградский, нет, так, это Пав... Винницкий авиационный завод тут есть. Авиаремонтный, я тебе еще раз говорю. А есть 732-й военный завод, ремонт и обслуживание спецтехники советского производства. Не знаю такого. Ну, я не могу Короче, все знать. Честно. Два завода у вас. Ага, понятно. И что? А, ты вот думаешь, вчера, что, что там... туда. Ну, я, кстати, я, кстати, возле авиаремонта живу. Так что мне по твоей версии Слушай, знаешь, не разбирался, почему орешник назвали орешник? Там есть Орешкин какой-то у вас географ, политик, историк, этот ученый. ты Я Нет, я конечно разбирался, пытался. Либо так там называют. Я не знаю. А ты что? А ну давай. В древней Руси из орешника, из дерева делали розги, которыми вот это такое... Ну, понятно. Нас... ну, да, да. То есть, есть вас, и... вас это так пиарят... Это... Которая вразумляет народ. Вас пиарят, как панацею какого-то. Чувак, вы три года с нами ничего не можете сделать, да? Вас там всякие люди разных национальностей из России. Даже севернокорейцы, говорят, есть, не знаю, насколько правда. А вы кайфуете про какую-то... Ну, страх. Ты понимаешь, что это серьезно? А, еще раз. Жира большой ему виднее, да. Для этого есть люди, которые работают в ПВУ, работают в разных структурах, есть дипломатия. И если это серьезно, то вы тоже эскалируете, накаляете обстановку, значит, соответственно, вам это выгодно. Ты Мы... же этому. Мы зеркально отвечаем. Зеркально, да, да, да. Только вы начали. Мы зеркально все отвечаем один другому, но только вы начали. Не забывает. Захват Крыма. Это ты так считаешь? Да я уверен, я могу тебе доказать на раз-два, только если б ты слушал. Угу. Да, я уже наслушал. Но все, видишь, наслушался и все равно при своем. Это ж каким надо было? Э, Черно-белых снимков. Не видел, не знаю. Я не смотрю такие... Жесткие видосы. Угу. Там просто такие лютые происходят. Да, да. Какая радость придумали? А что ж не ты разработчик? Если бы а ты, раз. ты радовался как разработчик, а так ты радуешься как посетитель чат-рулетки. Сидишь, пропагандируешь свою панацайную и рассказываешь. Зачем она мне? Ну, как, как игрушка, знаешь, лучше бы ты игрушкам радовался, пазлу какому Купили тебе конструктор в таком возрасте, как сейчас. Ты такой, о, робот, класс, сложу. Ты рад. Всему относишься? Потому <связывается> что тебя не мобилизуют. Так. Ты в безопасности. Да я, ж, я ж не дальше. Я говорю, что я как человек как думаю как человек, которого не мобилизуют. А есть люди на фронте, они по-другому думают. Это все понятно. Я ж, я ж не прихожу тебе, э, ты думаешь, что я пришел пропагандировать аудиторию. Да у меня аудитории нет, во-первых. Во-вторых, такой большой. Во-вторых, я рассказываю свое мнение. Всегда, всю жизнь. Я это люди видел. Я думаю, им заметно. То есть у меня нет цели пропагандировать. То, что ты тут вещаешь, если бы ты сказал парням своим, которые в окопах, тебе бы разбили... Я рассказывал это им. Я в электричках езжу всяких, и я встречаю военных. И мы общаемся. Мы говорим, мы обсуждаем, мы договариваемся, что никто никого не провоцирует, никто не злится. И мы спокойно общаемся. Это было уже 2-3 раза, понял? То есть, соответственно, соответственно, я уважаю их, они уважают меня. Да, я слушаю. И также с таксистами общаюсь, когда езжу в Киеве с такси. Вот там готовы мне мои мысли, да. Тебе... А, а военные нет. Военные, которые ездят из дому на фронт. С фронта на из дому. А я очень часто езжу сейчас. Я ну, так путешественник, короче. Я говорю, тебе когда Так ничего страшного, не угрожай. Зачем? Почему ты это делаешь? Я же тебе не угрожал. Я тебе не угрожаю. Я тебе говорю констатацию. А, ничего страшного, я не переживаю за это. Я не боюсь. Потому что я уже прожил всю жизнь. Мне не страшно. И когда мне что-то говорят, я Потому что вы... я прошел этот рубеж. Я прошел этот инстинкт боязни, что мне кто-то что-то сделает. Я настолько беспечный, что я, сейчас, что я сейчас с кем угодно могу общаться на улице, и мне все равно. В отличие от того, я прошел во время этой для себя такую сноровку, понимаешь? Раньше я боялся людей, сейчас не боюсь. И, и мне все равно, что у него. Я Вот был последний случай, я на вокзале там встретил, ко мне подошел мурча. Я говорю, у тебя есть? Он говорит, да. Я говорю, смотри, у меня нет. Будем общаться, будем. И мы с ним общались, пообщались, что там он вот хотел, и я ему рассказал по-своему, он по-своему. Ну, скажу, сказал, если ты применишь, что, ну, как бы это неправильно, и все. Бывают случаи, когда меня ну, опасность постерегает, ничего страшного. Зачем ты звук выключаешь? Ты не умеешь Я умею, хочу договорить, хочу это в стрим, я тут э, главный на стриме, а ты как? Поэтому что ты думаешь, это диалог? Поэтому ты можешь с***ся и не говорить, а можешь что-то вместе параллельно рассказывать. Ну, ты имеешь вот право. это твое... Это мое, да, это мое, я имею право так делать. Вот тут... Это ж стрим, это ж тут. Я даже, даже специально людям показываю крутилку вот эту, которая крутит звук. Я показываю, что я скручиваю звук. Я не ховаюсь с этой, с этой штукой. Не прячусь. Да, Ну, язык, это не мой родной язык. Поэтому много слов я не могу подобрать. Да что еще обсудим? Может, еще вопросы есть? Задавай. Не, как можно с тобой что-то обсуждать, если ты просто и не даешь слова сказать, нет, выключаешь нет, звук. Типа это... под... это... у тебя суть стримов заключается в диалоге или в монологии, ты просто хочешь выговориться. Когда ты мне задаешь вопрос, я имею право отвечать. Я беру и отвечаю. Я ни разу не скрутил звук, пока отвечал ты. А если скрутил, ну ничего страшного, это ж мой стрим. Все, я тебе отвечаю. <laughs> вот, смотри, пока ты себя здесь превозносишь, <laughs> да. прика пока ты здесь превосходительствуешь, запомни мои слова, когда-то тебе даже с твоим зрением, и ты просто пойдешь копать окопы или подавать Без патроны. Без проблем, я аж не против, я только за. Я, я, ты мне все время что мне так меня мобилизует или ничего не понял. <laughs> ты определись. Все, давай. Давай, давай, видишь. Пообщался, тебе понравилось, ты кайфуешь, видишь. Хорошо увидел хорошего собеседника, Хвайс. Запомни меня молодым и красивым. Давай. Пока. Он как-то, знаешь, как это, типа почувствовал, что мне, у меня тормоза не работает. Он это почувствовал и такой, знаешь, и сидит. И так, меня и так. Кто тебя там... То тебя, то тебя за твои мысли. То я короче, я не знаю. Наше життя це стрім, Наши життя це наші донаторы, ми самі хочемо щастя дітям своїм, в нашій великій сім'ї.